потому что то, что сейчас мы употребляем с водой, да, которая сейчас в пластиковых бутылках, это, конечно, большой-большой вопрос. Что с ней делать? Колдовать над этой водой или действительно наполнять ее такими прекрасными веществами, да, которыми разработал клуб «Коралл», добыл их, достал, да, с этого острова прекрасного долгожителей. И я очень рада быть с вами, еще раз повторю, и пить эту вашу водичку прекрасную. Да, замечательно. Мы утро все начинаем обязательно с водички. Вот у нас Казань, Москва, да, там уже вечер, но мы, как говорится, это всегда на наших мероприятиях, мы шутим, что нас объединяет то, что мы все пьем, мы все пьющие. Это такое наша внутренняя шутка, что у нас все люди пьющие, потому что они просто, ну, без воды мы не можем. Мы уже, да, как я сказала ранее, обсуждали то, что мы изнутри должны поддерживать себя. И вот, Ольга, я прям хочу сначала, да, людей познакомить. Вот я к вам пришла, мне 35 лет, я хочу, да, свое лицо поддерживать, да, мы говорим о молодости. И для меня было, ну, таким, конечно, не открытием, но еще раз повод задуматься, что одно дело это массаж, вот этот лимфодренаж, да, это классно, но вот у вас шикарно вы простроили свой день, у вас есть приоритеты. Для меня, к сожалению, мой сон не был приоритетом до прошлой недели, когда я что-то отодвигала, я какие-то дела начинала делать, что-то там включалось среди ночи в какие-то процессы, и вы мне, так сказать, вот, ну, включили меня, да, то есть вот, смотрите, одно дело делать, опять же, массажи, какие-то примочки, маски, вот это все прочее, но ваша красота, ваша молодость, Ольга, потому что ваш возраст, он вообще просто, как говорится, не сходится с реальностью, то, что у вас там в паспорте цифра, и как вы выглядите, как вы несете себя, да, вот я прихожу к вам на сессию, это просто вот релакс полный и какое-то вот именно, не знаю, магическое влияние. То есть что вы можете, пожалуйста, поделиться, вот ваши ритуалы, да, как важно для вас вот эти приоритеты расставить? Да, Алиночка, благодарю вас за такое приветствие, за такое вообще ко мне видение меня и чувствование. Ну, вообще всему этому основа лежит, конечно, есть такой закон Вселенной, называется он «Речь дня». Казаки-разбойники на Да, ЖД. сейчас мы Лену попросим выключить микрофончик, пожалуйста, Лен. Выключи, мы тут на самом интересном месте, я не услышала. Сейчас, Ольга, да, повторите, пожалуйста. Вот эти основы вы сказали. Да, я хотела сказать, что основа всего этого лежит, да, всего этого, так сказать, всей этой красоты и молодости, это режим дня. Но режим дня не в том виде, в привычном, в котором нам рассказывали в детстве, да, что мы вот должны ложиться во столько-то, вставать во столько-то. Почему? Ну, потому что вот там, потому, да, как там непонятно, я даже не помню, да, аргументы какие приводили в детстве, на эту. Сейчас я перейду, у меня тут детки вышли в бассейн, немножко отвлекаюсь, история. Вот. Ничего страшного, это у нас, как, ну, мы все так говорим, что это наше вообще течение жизни, что кто-то пробегает, кто-то там что-то сделал, поэтому... Сейчас. Ко мне вообще сейчас не обращайтесь, минут, наверное, 20. Да, я думаю, что 20 минут у нас будет такая коротенькая, но полезная встреча для всех. Извиняюсь. Так вот не думала, что они переместятся у меня. Ну ладно. Так, и, значит, не в том виде, да, в привычном, в котором как бы мы привыкли, этот режим дня, да, он, в принципе, он нам как не заходил даже, когда нам об этом рассказывали. И одно время я углубилась в изучение, лет, наверное, 20 назад, изучение ведических знаний. Что такое ведические знания? Ведические знания – это, по сути, инструкция для всех планет во Вселенных, да, внимание, для всех планет во Вселенной, для всех существ, живущих на этих планетах, инструкция для жизни,
как жить уже сейчас счастливо, да, как бы как в раю, уже при этих обстоятельствах, уже при этих энергиях, в которых мы здесь находимся. А мы находимся, да, ну сейчас уже все понимают, что мы находимся в энергиях 3D-реальности. Сейчас мы переходим, это квантовый переход на высокие вибрации. И вот эти вот низкочастотные вибрации, да, в виде эмоциональных вот этих вот сгустков негативных, которые мы здесь цепляем, живя здесь, ну, потому что мы здесь в нем находимся, они все как бы растворяются, когда ты соблюдаешь эти законы Вселенной. И вот один из них – это как раз режим дня. Что это такое? Ну, по сути, это ритмы природы, да. То есть, ну, например, за летом, да, идет осень, за осенью идет зима. Мы не можем это изменить. Но мы привыкли, да, уже так. И мы не обижаемся на то, что так пришла зима. Ну, там маленечко поскулим, понятное дело, но тем не менее, кто-то очень любит зиму. Вот, и все равно эти ритмы, они существуют, и так как мы жители, да, этой планеты, этого пространства, мы тоже под эти ритмы как бы, ну, должны совпадать вместе с этими ритмами. Только тогда мы чувствуем себя более здоровыми, только тогда мы более в молодом возрасте остаемся более длительное время. Вот. И для меня это было прям открытием, что в унисон с природой, если мы живем, да, то мы будем чувствовать себя хорошо. То есть почему я вообще стала об этом задумываться? Ну, как бы с 20 до 30 вообще не чувствуешь этого перехода какого-то, да, ну, что, допустим, там, как вот мы, да, вот с 20 там, до 30 могли там погулять там полночи, да, утром идти на работу, и, в принципе, мы не замечали какой-то усталости, ну, так, чуть-чуть. После 30 мы уже стали понимать, что нет, мы не можем как бы так уже, тяжело нам. А почему? А где брать эту энергию? А как бы почему не получается так, как раньше, да? Вот почему тот ритм, который был с 20 до 30, с 30 уже не работает, тяжело. Ну, потому что, да, мы взрослеем, метаболизм замедляется и так далее. То есть эти моменты мы все знаем. Но тут еще ритмы вот эти вот вселенной, да, то есть почему мы должны ложиться рано спать, допустим, там в 9-10 часов? Ну, потому что встает Луна, и она имеет свойство влиять на нас, как мы уже знаем. Она влияет именно тем, что она восстанавливает в момент сна нашу психическую энергию. Я уже не говорю о медицинских исследованиях, да, по поводу мелатонина, который тоже как раз в эти часы у нас обновляется, да, происходит вот это вот обновление. И это влияет, естественно, на нашу молодость. Но тут еще, и вот что с 9 до 12 часов час идет за 2 часа. То есть вот в эти часы, если мы высыпаемся, в принципе, ну там уже там с 12 до 3 уже такое время, когда мы, ну, да, тоже, конечно, это сон, но тем не менее, самые важные часы – это вот 9-10, да, особенно для детей, с 9 до 11, до 12 мы должны, ну, точно уже спать, хотя бы с 10. Вот. И я как-то на меня это как бы сильно повлияло. Я подумала, а почему бы не попробовать? Это же говорят Веды, да, я изучала, то есть это Упанишады, это же что такое Веды еще раз? Это инструкция, да, для жизни на планетах, во вселенных, чтобы жить счастливо, да, чтобы чувствовать себя более в здоровом этом теле. Вот. И что еще хотела сказать, что ведические вообще знания, они не там, где вот о них говорят, а там они работают там, где им следует именно. То есть, когда ты начинаешь практиковать, да, то, о чем ты говорил, то ты уже можешь это почувствовать на себе. То есть ты попадаешь уже в какое-то другое, немножко даже измерение, я не побоюсь этого слова, да, потому что здесь на Земле уже, да, действительно мы можем попасть в более высшее измерение. В какое время? А как раз вот в то время, когда просыпаются монахи, да, почему они просыпаются с 3, там, допустим, с полчетвертого и начинают петь мантры. Но вот именно вот это время, оно как раз у нас для духовной пищи, да, то есть душа же тоже хочет питаться чем-то, не только все мы должны быть как бы, ну, не то чтобы там рабами своего тела, но ухаживать только за своим телом, за своим умом, да, развивать его. Но душа она тоже требует питания, и здесь должен быть баланс. Вот как раз вот это время утреннее, оно нацелено на то, чтобы мы соединились с вот этим источником, да, из которого мы все здесь произошли, и в котором
и из которого в нас эта частица, да, мы и есть это, мы должны соединиться с ней, почувствовать это, и тогда настрой дня уже пойдет совершенно по-другому. В этот момент мы набираем энергию, вот эту вот духовную, вот это спокойствие, вот это умиротворение, вот эту вот уверенность, которая не зависит ни от чего, просто потому что я есть, я имею право быть, да? И вот эта вот настройка, да, утренняя, она вот как раз очень много значит. И когда туда попадаешь, вот в это вот время, да, соединяешься, ты попадаешь моментально совершенно в другую гун. Есть такое понятие гуны природы. Гуны бывают разные. Гуны бывают благости, гуны бывают страсти, и бывает в невежестве. И каждый человек на планете так или иначе в процентном соотношении он живет в какой-то гуне больше. То есть либо он живет в гуне благости, и под это тут идет и питание, и одежда, и речь, и отношения, и как он проявляется, как он развивается, и где он вообще находится, да, то есть все отражение того, где ты находишься, это отражение твоего внутреннего мира, никак не иначе. Я уже, конечно, отхожу от темы, но, Алиночка, ты меня там это самое поправляй. Вот, Я и не буду ничего поправлять, потому что об этом просто нужно всем, даже я не говорю, что вот все должны это принять и следовать, но задача это просветить, знать, это дать эту информацию, поэтому, Ольга, продолжайте, мне вот. дико интересно. Да, потом, значит, вот после этого времени, да, рассвет происходит. Что такое вообще рассвет? Солнце, да, что такое солнце? Это же энергия вообще, которая светит безусловно, безусловно, вдумайтесь, дает тепло, столько тепла каждый день, да, и ничего не просит взамен. Это же вообще потрясающе. Меня даже вот дух немножко переводит, я извиняюсь за эмоции, потому что, ну, как бы я с солнцем, у меня настройка уже очень длительное время, я делаю всегда приветствие солнцу и всегда испытываю благодарность как бы к этой энергии. Не знаю, извиняюсь, может быть, я потому что жила долгое время в Сибири, намерзлась, и поэтому у меня какой-то есть триггерок такой свой. Но тем не менее, солнце, оно дает энергию очень мощную, тоже на заряд дня, да, вот эту вот янскую, мужскую энергию, силу, бодрость она дает с утра, да. Значит, есть свои процессы. То есть почему мы не можем сразу идти завтракать? Ну, потому что есть свои процессы. Вот как я сказала, с 7, например, с 7 до 9 у нас очищается кишечник, с 7 до 8. С 8 до 9 у нас тело требует какой-то тренировочки небольшой, то есть мышцы требуют питания в это время. Не желудок, а именно мышцы хотят что-то вот покормить, их нужно, да, подпитать. Вот. С 9 до 10 мы там просматриваем почту, там погружаемся уже в план действий именно на день, да, мы там простраиваем, что мы будем делать днем. Вот эта вот энергия нам тоже дается солнечная. И уже потом с 10, а лучше с 11, когда солнце в зените, когда оно несет вообще вот такой вот сильный-сильный заряд, самый сильный именно в течение дня, который только может быть, да, когда солнце в зените в 11, мы можем есть все, что мы хотим. И хлеб, и все, что мы можем, мы можем кушать. Хорошо, закрывай дверь. Вот. И в это время мы можем кушать, да, все, что угодно. И затем, значит, солнце свою активность снижает постепенно, то есть где-то, ну, там в 3-4 часа мы можем опять же покушать, да, свой какой-то любимый ланч, там все, что мы привыкли, без фанатизма, естественно. И уже к 6-7, да, мы заканчиваем потребление пищи, потому что солнце теряет свою активность, оно заканчивает день, и оно уходит, значит, отдыхать, да, тут уже начинает вступать в свои полномочия и права Луна, которая как раз влияет на ментальное тело, никак не на физическое. То есть мы не можем есть уже в 8, там, в 9 часов, потому что, ну, как бы у нас нет энергии на переработку. Эта пища просто будет лежать там до утра, понимаете? И мы просыпаемся с утра, у нас отеки. Думаю, да почему же я такая отечная? Вроде бы я, ну, что я там чуть-чуть там поела? Там, ну, может быть, там, да, там какой-то бутербродик или еще что-то. Все, она лежала там всю ночь, она не перерабатывалась, потому что нет энергии, солнца нет. Поэтому для таких вещей, да, для таких случаев, вернее, когда вы очень хотите кушать вечером, веды предлагают тушеные овощи.
Вот тушеные овощи с какими-то специями, там, может быть, карри, да, карри усиливает вот эту переработку. То есть это кабачки, тушеная капуста, да, морковка, какие-то такие даже замороженные овощи, знаете, бывают миксы. Их бросил там на сковородку, потушил и поел немного, и это, ну, как бы заполнит желудок, уйдет голод, и эта пища не останется внутри, она как-то переработается все равно, потому что она очень легкая, именно тушеная, никакие не сырые. Вот, и все, и человек уже идет отдыхать, он очищает свои тонкие тела как бы в практике, да, в какой-то, анализирует свой день, отмечает, да, то есть тоже очень полезно вести дневник, я опять перескакиваю уже, ну, потому что фокусировка внимания очень важна, если мы будем рассеивать свое внимание, мы так ни к чему не достигнем, ни к чему не придем. Замечали, наверное, да, когда мы простроили, да, план действий с вечера, и день совсем другой с утра, да, идет у нас, или мы просто вот как бы находимся в таком в хаосе, как я люблю иногда находиться. Но тем не менее, что я хотела сказать? Я хотела сказать, что это моя практика, 20-летняя уже, да, которую я просто как вот бриллиант нашла для себя. И, наверное, это кому-то не подходит. Но я думаю, что для осознанных людей это подойдет, потому что ну, мы здесь не теряем, мы здесь приобретаем дополнительную энергию. И это совершенно уже ну, другое состояние бытия, понимаете? Вот. Ну, Ольга, как все понятно. Я думаю, что здесь действительно задача такая, чтобы эта информация уложилась, потому что весь раскрыть все секреты, да, молодости, здоровья, красоты у нас на это требуется нам вся жизнь, да, но действительно хороший повод задуматься, как вот, ну вот вы сказали, что действительно тело требует вот этого пробуждения, питания, вот я себе записала, у меня вот я за собой тоже это замечаю, что я проснулась, мне хочется растяжечку сделать, вот конечно, именно дать вот пищу, да, не конечно. желудку. Однозначно. Да хотя бы просто вот я вот, знаете, как живу. Вот я знаю, что, может быть, у меня не хватит времени на йогу, да. Я очень люблю каждый день делать йогу. Но иногда бывает, потому что дети, иногда работа. Но я себе сказала, вот я 100 раз должна присесть, выйти на бэк-ярд, приземлиться, да, встать на землю, почувствовать эту энергию, поблагодарить ее за то, что я вообще здесь, да, нахожусь. То есть мы не забываем вот эту энергию благодарности тоже нести с утра, да, с утра и до вечера, вечером благодарить за день, что именно энергия благодарности, она из высших измерений. И если мы здесь энергии благодарности чувствуем и вибрируем на ней, то мы притягиваем эти события, да, благодарю, то эти блага к нам и приходят назад. Я уже тоже отвлекаюсь от темы. Вот, но это все практики, которые должны стать, мне кажется, для человека нового времени именно образом, вот прекрасным образом жизни. Не каким-то насильственным, да, надо мне там лечь в 9 часов. Нет, вы попробуйте, вы ощутите, вы почувствуете. Просто после 10, после 11 там ничего интересного уже нет. Это низкочастотное уже время, понимаете? Выходят всякие сущности там, и, конечно, мы их не видим, но они есть. Они существуют в параллельном мире. Это их время. Вот как раз вот это вот с 11 до 3, до 2, да, вот как в фильмах просыпаются вот это вот все. А мы в это время привыкли как бы не спать, да, тусить там. Ну, это все по молодости, естественно, когда нам позволяют эти все наши молодые энергии, силы. Вот. Но потом мы начинаем понимать и анализировать, что, ага, здесь я теряю, я не хочу терять, я хочу чувствовать себя так, как в 20. Что я должна сделать для этого? Первое, что я должна сделать? Ну, я должна жить как минимум в ритме, да, со всей этой природой, где я нахожусь. Если я хочу быть красивой, молодой, вибрировать на высоких вибрациях, вдохновлять семью свою и так далее. Ну, в общем, как-то так. Я Ольга, мне надеюсь, что я донесла, вдохновила. вдохновили 100%. Вот я себе прям такие, как цитаты записываю, что жить в ритме с природой. И действительно себе, да, там никто не говорит, что все, надо сейчас всех куда-то подальше отправить, и сказать, там, я ложусь, да, вот в это время. Это Нет, потихонечку конечно, меняется. это просто приоритет. Ты ставишь себе, да, и когда ты внутри себя говоришь, вот для меня это приоритет, Вселенная начинает выстраиваться под тебя, потому что мы творцы, от нас идет импульс. Как я сказала, так я и хочу, а не так, как там как-то вот выстраивается без меня, да, или там, ай, ладно,
Нет, я хочу приобрести с утра, я хочу встать и почувствовать, и вот это вот набрать, да. А если я просплю, ну, я встану вот такая вот вялая, я пойду там выпью этот кофе. Ну, как бы все, я потеряла вот этот вот, понимаете, я помню, ездила на Мальдивы, и вот прям вот это время я так и назвала "романтик с Богом", потому что я хотела просыпаться в 4 утра, вот именно до рассвета, обходить остров, читая мантры, погружаться вот в это состояние и потом делать на рассвете йогу. Вот для меня это было самое важное в этом отпуске, потому что это, блин, ну это так классно, это такое чувство. Ты не зависишь ни от кого вообще, ты просто можешь это чувствовать сама. Без ничего, без никого. И на минуточку, Ольга у нас 50 лет на таком шикарном шпагате сидит, что мне даже вообще не снилось. Мотивация и здесь вдохновение, Ольга, 100%. Здесь я действительно хочу вот вам, да, сейчас, наверное, вернуться немножко, мы приземляемся. Зачем, да, мы об этом говорим? То есть почему возникла вот эта вообще тема, что мы там все хотим, у нас есть косметика, да, у нас сейчас как бы много инструментов, у нас есть там хирургия, да, у нас есть филлеры и там все прочее. Но вот это Мгм. состояние, про которое мы сейчас говорим, про вот эту молодость, да, что вот мне нравится этот пример, это вот Ольга наша как раз, которая Волынева приводила, что со спины, да, мы смотрим, то есть можно посмотреть, идет такая уже там старушка, да, там, у нее вот такая и девушка, да, будет легкая походка, и мы даже со Конечно. спины это можем почувствовать, нам не надо лицо смотреть. И вот как раз-таки, Ольга, вот в вашей работе, да, как косметолога, к вам приходят разный возраст девочек, да, у каждого разное состояние. С кожей вы со своей стороны, как врач, тем более, с большим стажем вы что-то, ну, делаете, да, там, что хотят, это и чистки, и пилинги, опять же. Но вот эти ритмы, без них, получается, эта работа, ну, она приносит результат, но она все равно не будет во всей красе проявляться. Не будет, нет, не будет, потому что не будет происходить, за те часы, которые как бы неправильные, не будет происходить то обновление и приобретение ментального здоровья. Это ментальное здоровье, понимаете, это очень важно. Ментальное тело, тонкое тело ума, есть такое понятие. То есть что такое вообще ум? Это же не то, что мы, как нам говорили, да, вы- это то, что вы думаете. Нет, вообще это не так. Мы- это вообще мы не думаем. Мы можем вот так вот смотреть друг на друга, да, и не думать. И мы чувствуем энергию. Так вот, эта энергия и есть мы. А ум- это уже просто орган, которым мы управляем, так же, как желудок. Чё, я опять уже пошла вообще в другие дебри, не знаю зачем. Ну, в общем, всем этим мы можем управлять. И, наверное, тогда, когда мы вот находимся вот в этой гуне благости. А гуна благости без режима дня нет благости. Не будет благости. Будет страсть, а, будет невежество. Страсть. Что такое страсть? Да, это когда мы в материальном мире находимся жестко. Когда мы не думаем, что нам там в 9 надо спать, мы в 12 ложимся, там, да, в час. И мы знаем, что мы утром проснемся, нам надо бегом бежать, значит, достигать, быть успешным, там, впереди кого-то там нестись, да, там, приобретать, в общем, все потреблять, так скажем. Невежество – это когда мы вообще засыпаем под утро, играем в игры, там, да, вообще там сидим на сайтах непонятно каких, ну и так далее. А благостная жизнь, да, благостный ритм – это в унисон с природой, по-другому никак. Я вас благодарю. Все, ну, на самом деле, говорю, я как человек, который инициировал ваше приглашение, да, мне это просто на самом деле так отзывается, потому что, опять же, столько инструментов, каждый выбирает для себя сам. Я очень рада, что я пришла к вам, и действительно через ваши руки, да, то, что вы как воздействуете на человека. И еще вот важно, как вы воздействуете на, ну, вот я как клиент, да, на меня воздействие идет вот вашей энергией, вашими знаниями. И да, в рамках, опять же, нашего проекта, возвращаясь, здесь задача просвещать людей, да, давать информацию, которая доступна. Опять же, много инструментов. Вам может что-то откликаться, что-то, какие-то, если вопросы, вы обязательно, да, кто вам, человек, который вам даст запись, да, если вы там не знакомы со мной, с Ольгой, вы можете обратиться к человеку, кто вам дал эту видеозапись, и
спросить, да, потому что на самом деле тема глубокая. Я думаю, что мы, возможно, сделаем продолжение этой темы уже Да, в другую сторону, там и в питание можем посмотреть. Но да, вот эти вот Леночка, веды, как да, вы Леночка, сказали, да-да-да, а, я просто хотела остановить, что вообще мое предназначение, да, призвание мое как косметолог, врач-косметолог, но предназначение мое – это духовный посланник. Я духовный ментор еще по другому образованию и нумеролог. Вообще моя задача передавать эти знания, понимаете? И так как я еще не такой медийный человек и только вхожу вот в это вот социальное, да, пространство соцсетей, да, там как бы проявляться, я передаю это через руки, через контакт с человеком вот личный, да, что с какой любовью я работаю с аватаром, да, то есть с физическим телом, с такой любовью я и хочу достучаться до души и передать ей эти знания, чтобы она вспомнила, разбудить. То есть я бужу вот как бы вот, все знают, все это хранится в каждом человеке, это есть. Оно ёкает, понимаете? На правду всегда ёкает сердце. Это единственный закон, по которому высшие существа вот сейчас входят в новый век, и мы будем жить по этому закону, по закону сердца. супер, шикарно. Я очень рада, что эта встреча состоялась, что вы на отдыхе, в перерыве между работой к нам присоединились. Обязательно сейчас сохраню этот эфир. Всем спасибо, А кто можно, подключился. а можно еще пару Да, вопросов, Да, Ольга? Оля, Можно? Раз у конечно. нас есть такая возможность пообщаться сейчас. да. Смотрите, мне действительно очень понравилась вот эта идея. Я тоже прям мысленно прихожу к тому, что надо свой режим дня выстраивать. А вот рабочие процессы, то есть я знаю, что много клиентов, вы там все. Какой промежуток дня Да. максимально, скажем так, оптимален для ну, самой эффективной работы? А так, ну смотрите, я же тоже подстраиваюсь под клиента, потому М, что, ну, как бы бывает, да, я жертвую своей практикой, там, йогой. Вообще начинаю полдевятого работать. Например, если есть клиент у меня полдевятого, я работаю. Если нет, я сразу ухожу в практике. Потому что до м, 8 я семьей занимаюсь. Я готовлю завтрак, отправляю их там в школу и так далее. То есть до 8 часов я вся в семье. Ну, потом где-то, наверное, спад энергетический происходит после 3, я думаю, после 4. Но все равно я работаю до 7, с перерывами какими-то там, допустим, там не на потоке тоже работала, но это было 15 лет назад. Сейчас уже на потоке не работаю. Сейчас 3-4 клиента в день, как бы, и достаточно. мгм. Хорошо, спасибо. А во сколько вы встаете утром? Встаю где-то в 6 я, в 6. Если я не в практиках. Бывает, я беру такой челлендж или аскезу какую-то, и тогда я встаю полпятого для каких-нибудь там моих ну, духовных практик. Мгм. Вот, например, когда я проводила менторские сессии по разгрузке тонких тел, брала челлендж как раз, когда закончила менторство, то я вставала рано, потому что мне нужно было привести себя в порядок энергетически, чтобы подключиться вообще как бы к клиенту, да, подойти там. Нельзя просто так взять и начать работать энергетически. Обязательно должна быть подготовка. То есть это энергии Мгм. омовения и разные практики. То есть ну, где-то 2 часа я уделяю перед тем, как вообще прикоснуться к человеку. Мгм. Хорошо, понятно. А можно еще один вопрос? Вот вы как Конечно. косметолог, практикующий, вот все вот эти, вы можете порекомендовать вообще какие-то вот техники по уходу за лицом? Ну, там, я не знаю, лимфодренажный какой-то там массаж, Конечно, какой-то конечно, самомассаж, какие-то конечно, такие, ну, очень простые, понятные, конечно, ежедневные ритуалы. конечно. Да, конечно, пожалуйста. Смотрите, я прям с вами сейчас сделаю. Я сегодня сделала, но, ну, давайте, допустим, вот первое, Чуть-чуть, да. Ольга, лицо не видно. Опять чуть-чуть опустите, если можно. Повыше, Вот, наоборот, поднять, да. так. Так, ну сейчас мы видим вашу грудь красивую, но лицо не видим. Сори. Так, может быть, как-то вот так. Да, да, вот так супер, супер, супер. Так, ну вот смотрите, стали, да, сразу вот растерли ладошки. Все, энергия пошла уже в ладони. Почувствовали? Мгм. Да. Раз, и берете и умываетесь как бы.
с улыбочкой, чтобы вот эта вот энергия, она пошла вот здесь вот все. Показали Вселенной, что все хорошо у вас. Затем лимфоузлы у нас вот здесь проходят. Вот они. Если мы говорим о чакра. Так, и мы вот такую вилочку берем и растираем. Все движения в течение минуты делаются. То есть это самое важное перед любым массажем. Почему, да, у женщин в возрасте вот это вот здесь все, вот с лишним весом, да, вот так вот все. Потому что все забито вот этой вот плохой водой, да, так скажем. Значит, вот эти вилочки делаем в течение минуты. Затем ушные раковины обязательно растираем тоже в течение минуты. Вот так вот, значит, в разные стороны тоже потянули. В течение минуты все это хрящички, где болевые точечки, это все аккуратненько разминаем. Болевых точечек не должно быть. Боль – это значит забитость, значит там есть сгусток негативной энергии, который нужно удалить. Ой, Значит, уши размяли. Затем у нас вот здесь, смотрите, вообще, чтобы подтянуть овал вообще, вот эти вот места, смотрите, вот эти вот места над ухом, их нужно обязательно тоже прокачивать, прорабатывать. Пинч, то есть вот так вот щипок сделали и держите. Опять щипок чуть-чуть дальше, опять щипок. И вот над ухом, чуть-чуть сзади вот так ухо, вот это все тоже лимфоузел. Его хорошо прорабатываем вот такими прямо щипками. И потом хорошо растерли. Тоже в течение минуты это все делаем. Все вот это освободили. Потом вот такой крабик берем, делаем. И вот здесь прорабатывать. Купальник. А вот есть прям в ванне там лежит радуга, который. Так, вот так вот. Ага. Все. С головой, в принципе, достаточно. Затем все вот эти вот идут. Аккуратно их вот так вот берем и хорошенько разминаем, разминаем, разминаем. Тоже в течение минуты. Вот тут вот есть такая, как этот вот угол Джоли, да, называется, вот этот угол. Вот туда нужно залазить пальчиком и хорошенечко прорабатывать эту зону, потому что с возрастом тут все слипается, прилипает, и тоже образуются вот эти вот жировые пакеты, отеки даже это, а не жировые пакеты, отеки просто. Вот, так, дальше, значит, это у нас вот эти вот лимфоузлы под ключицами. Тоже хорошенечко их проработали, все декольте вот так вот промяли, как бы вот такими щипковыми движениями. Так, можно вот такие еще вещи поделать. И здесь вот все обиды наши собираются, все тревоги. Все это похлопали, похлопали. Вот так вот тоже, да. И потом то есть открыли свою вишудха-чакру. Мороженое с утра нет, дорогая, пока нет. Сейчас я уже освобожусь. Так, ну и в принципе мы разгрузили, вот это и есть лимфодренаж. Все, и уже отсюда мы начинаем, смотря у кого какая проблема. Там, либо если это верхняя часть, значит, делаем уже верхнюю часть, средняя часть и нижняя часть. У кого какая проблема, потом уже приступаем к самомассажу, либо к йоге для лица. Вот, но я думаю, что для первого раза Да, отлично, спасибо большое. Спасибо вот большое. этот дренаж делайте каждый день просто. Да, каждый день делайте с утра. Тем Вот более зубы он чистите, да, щетку положили, там буквально 5 минут, и все, вот это вот все уходит. Вы даже в туалет захотите, потому что вот это выйдет все. Вот это освободится сразу вот как-то. Вот эти вот места еще можно, тоже здесь лимфоузлы. Я вам не показала, да, вот просто не готова была, видимо, что-то пропустить. Да, вот эти вот места, да, хорошо, вот так вот тоже в течение минуты. Это вот. так, нам чуть-чуть В не следующий раз видно. да, в следующий раз, ну это вот щипки, да, и мы вот так вот оттягиваем брови, и вот здесь по этой косточке вот так вот проходимся хорошенько. Как бы оттягиваем ее, да, вот эту кожу. И здесь вот так вот все это разминаем, и все это уходит вот сюда, да, и здесь вот уже мы
проходимся вот такими движениями. То есть все, вот эти вот все вещи мы освободили, и посмотрите на себя через час, увидите, что, ну, свежее лицо, даже несмотря на то, что мы к нему не прикасались, в принципе. Все, Ничего такого. отлично. Спасибо большое, очень Да, полезно. мне очень было приятно, благодарю за такое доверие, признание, мне очень приятно. Да, спасибо вам огромное, Ольга, что вы уделили нам время. И до новых встреч. Я со всеми тоже прощаюсь. Всего Всем доброго. всего доброго.